Черная пантера. Ваканда навсегда. Предстоящий американский супергеройский фильм, основанный на персонаже издательства Marvel Comics «Черной пантере», спродюсированная Marvel Studios и распространяемая Walt Disney Studios Motion Pictures. Лента станет продолжением фильма «Черная пантера» и 30-й по счету в кинематографической вселенной Marvel. Он станет частью 4-й фазы киновселенной. После выхода первого фильма продюсер Кевин Файги сказал, что есть много историй, которые можно рассказать о Черной пантере, и что он хочет возвращения. Marvel Studios хотели сохранить творческую команду первого фильма как можно более нетронутой. Креативный директор Walt Disney Studios Алан Хорн в 2019 году на Comic-Con в Сан-Диего Файги подтвердил разработку сиквела. По данным The Hollywood Reporter, многие обозреватели посчитали, что Disney может заменить исполнителя роли, хотя это может вызвать возмущение фанатов и неизбежные сравнения между актерами. Сиквел сможет продолжить изучение мира и разнообразных персонажей, представленных в первом фильме. Сюжет. Что ожидает нас там? Возможные события и персонажи. Легендарный фильм, связанный с племенем Ваканды. Король T'Challa сражается против своего брата Эрика Киллмонгера. На этот раз Черная пантера будет противостоять Немору, злодею подводных земель. Он будет стараться всеми силами захватить Ваканду, но он не ожидает того, что Ваканда будет обороняться всеми силами. Чтобы защитить свою страну, Черная пантера отправляется на переговоры с Немором, в итоге чего попадает в плен, из которого не так легко выбраться. Его сестры отправятся спасать его. Когда они возвращаются в Ваканду, они видят, что Немор начал вторжение. Подготовка. Режиссером и сценаристом картины является Райан Куглер. Главные роли исполняют Лупита Нионго, Данай Гурира, Мартин Фримен, Летиша Райт, Уинстон Дьюк, Анджела Бассет и Доминик Торн. Идея снять продолжение фильма «Черная пантера» возникла после его выхода в прокат в феврале 2018 года. В октябре Райан Куглер подтвердил свое возвращение в качестве режиссера и сценариста. Планы на фильм поменялись в августе 2020 года, когда исполнитель заглавной роли Чедвик Боузман умер от рака толстой кишки, и решено было не искать ему замены. В ноябре было подтверждено, что основные члены актерского состава вернутся к своим ролям, а в мае 2021 года было объявлено название фильма. Куглер сказал, что хочет видеть, как Чедвик Боузман в роли T'Challa, Черной пантеры, станет королем в будущих фильмах, так как его правление в кинематографической вселенной Marvel началось недавно, в отличие от комиксов, в которых он был королем с детства. Агент Боузмана Майкл Грин вел переговоры о том, чтобы Боузман вернулся в роли T'Challa в двух запланированных продолжениях Черной пантеры, заявленными гонорарами в размере 10 и 20 миллионов долларов соответственно. Несмотря на то, что и Marvel, и Куглер намеревались снова работать вместе после успешного выпуска первого фильма, Куглер не торопился. Переговоры с Куглером завершились незаметно через несколько месяцев после выхода первого фильма. Ожидалось, что он приступит к написанию сценария в 2019 году. Файги опроверг заявление Венса в июне 2019 года, заявив, что никаких планов на фильм не было, поскольку Куглер только начал их обрисовывать и еще не поделился своими планами с Файги или сопродюсером Нейтом Муром.
Файги сказал, что Куглер закончил работу над сценарием, который включал злодея и новое название. В середине ноября исполнительный продюсер Виктория Алонсо заявила, что для фильма не будет создаваться цифровой двойник Боузмана, и добавила, что Марвел не торопится решить вопросы, что и как мы будем делать дальше. В январе 2021 года Файги подтвердил, что образ Боузмана не будет создаваться для фильма с помощью компьютерной графики, и заявил, что основной акцент фильма всегда был на Ваканде, как месте для дальнейшего изучения персонажей и различных субкультур. В том же месяце Майкл Джордан рассказал, что может вернуться в сиквеле, кроме Киллмонгера, потому что всегда чувствовал, что это возможно, исходя из его любви к персонажу и работы с Куглером. Съемки. Производство началось на студии Трилит в Атланте 29 июня 2021 года под рабочим названием «Летние каникулы» и продлится полгода. До смерти Боузмана съемки были запланированы на март 2021 года. Моррисон, давний оператор Куглера, должна была вернуться для работы над сиквелом, но не смогла этого сделать из-за конфликта в расписании съемок ее фильма «Флинт Стронг», вызванного пандемией COVID-19. Съемки в августе должны были состояться в Устере и в Массачусетском технологическом институте. К 18 августу производство готовилось снять автомобильную погоню в Устере. 23 и 24 августа сцена погони была снята в туннеле Эрнеста Джонсона. 25 августа Райт была временно госпитализирована с незначительными травмами, полученными в результате несчастного случая во время съемок трюка в Бостоне. Музыкальное сопровождение. К сентябрю 2021 года композитор «Черной пантеры» Людвиг Йорансон вернулся, чтобы написать музыку для сиквела. Прокат. Фильм «Черная пантера. Ваканда навеки» запланирован к выходу на экраны в США 8 июля 2022 года. Ранее был запланирован выход на 6 мая того же года. Первая картина стала хитом проката, собрав почти 1 миллиард 350 миллионов долларов по всему миру, а также выиграла в нескольких номинациях на «Оскар». Премьера сиквела в российском прокате намечена на 7 июля 2022 года. «Черная пантера. Ваканда навсегда» — это предстоящий американский супергеройский фильм, основанный на персонаже издательства Marvel Comics «Черной пантере». Спродюсированная Marvel Studios и распространяемая Walt Disney Studios Motion Pictures, лента станет продолжением фильма «Черная пантера» 2018 и 30-й по счету в кинематографической вселенной Marvel. КВМ. Режиссером и сценаристом картины является Райан Куглер. Главные роли исполняют Лупита Ньонго, Данай Гурира, Мартин Фримен, Летиша Райт, Уинстон Дюк, Анджела Бассет и Доминик Торнруэн. Идея снять продолжение фильма «Черная пантера» возникла после его выхода в прокат в феврале 2018 года. В октябре Райан Куглер подтвердил свое возвращение в качестве режиссера и сценариста. Планы на фильм поменялись в августе 2020 года, когда исполнитель заглавной роли Чедвик Боузман умер от рака толстой кишки, и решено было не искать ему замены. В ноябре было подтверждено, что остальные члены актерского состава вернутся к своим ролям, а в мае 2021 года было объявлено название фильма. Производство началось в Атланте в конце июня 2021 года. Съемки также пройдут в Вустере, Массачусетс. Выход фильма в США ожидается 11 ноября 2022 года. Он станет частью 4-й фазы киновселенной. Разработка. После выхода первого фильма в 2018 году
Продюсер Кевин Файги сказал, что есть много историй, которые можно рассказать о «Черной пантере», и что он хочет возвращения Райана Куглера в качестве режиссера и сценариста будущего сиквела. Marvel Studios хотели сохранить творческую команду первого фильма как можно более нетронутой. Креативный директор Walt Disney Studios Алан Ф. Хорн, несмотря на то, что считал, что говорить о сиквеле слишком рано, тоже был не против возвращения Куглера на пост режиссера. Куглер сказал, что хочет видеть, как Чедвик Боузман в роли T'Чаллы Черной Пантеры станет королем в будущих фильмах, так как его правление в кинематографической вселенной Marvel началось недавно, в отличие от комиксов, в которых он был королем с детства. В марте 2018 года Файги сказал, что о сиквеле особо нечего раскрывать, но абсолютно были идеи и довольно твердое направление, которого мы хотим придерживаться. Агент Боузмана Майкл Грин вел переговоры о том, чтобы Боузман вернулся в роли T'Чаллы в 2 запланированных продолжениях «Черной пантеры» с заявленными гонорарами в размере 10 и 20 миллионов долларов соответственно. К октябрю Куглер заключил сделку о написании сценария и режиссуре сиквела. Несмотря на то, что и Marvel, и Куглер намеревались снова работать вместе после успешного выпуска первого фильма, Куглер не торопился. Переговоры с Куглером завершились незаметно через несколько месяцев после выхода первого фильма. Ожидалось, что он приступит к написанию сценария в 2019 году перед запланированным началом съемок в конце 2019 или начале 2020 года. В ноябре 2018 года было подтверждено, что Летиша Райт повторит в сиквеле роль Шури, сестры T'Чаллы. Когда Анджелу Бассет, сыгравшую королеву Рамонду, спросили, вернется ли основной актерский состав фильма к работе над продолжением, то ее муж Кортни Б. Венс ответил, что Майкл Б. Джордан вернется в роли Киллмонгера, убитого в первом фильме, и Бассет согласилась. Файги опроверг заявление Венса в июне 2019 года, заявив, что никаких планов на фильм не было, поскольку Куглер только начал их обрисовывать и еще не поделился своими планами с Файги или сопродюсером Нейтом Муром. В следующем месяце Джон Кани выразил заинтересованность в возвращении к роли короля T'Чаки, отца T'Чаллы, а Данай Гурира заявила, что Куглер подтвердил, что она повторит в сиквеле роль Окоя. В 2019 году на Комик-Кон в Сан-Диего Файги подтвердил разработку сиквела, а Мартин Фримен в августе подтвердил, что он повторит роль Эверетта К. Росса. На D23 в августе 2019 года было объявлено рабочее название фильма «Черная пантера 2», а также планируемая дата релиза 6 мая 2022 года. Файги сказал, что Куглер закончил работу над сценарием, который включал злодея и новое название. В конце 2019 года Рут Э. Картер, художница по костюмам первого фильма, подтвердила, что вернется к работе в сиквеле. Файги, Боузман и Куглер обсуждали адаптацию элементов выступления Боузмана в роли T'Чаллы в стиле Гунхо во втором эпизоде «Что, если?». Для фильма 28 августа 2020 года Чедвик Боузман умер от рака толстой кишки. Куглер заявил, что он не знал о его болезни и потратил последний год на подготовку, придумывание и написание слов для него, чтобы сказать в фильме, что нам не суждено было увидеть. Файги и другие руководители Marvel Studios также не знали о болезни Боузмана. Сам Боузман, похудевший из-за болезни за несколько недель до смерти, был готов в сентябре 2020 года начать набирать вес перед началом съемок в марте 2021 года. По данным The Hollywood Reporter, многие обозреватели посчитали, что Дисней может заменить исполнителя роли, хотя это может вызвать возмущение фанатов и неизбежные сравнения между актерами. Еще одним предложением стала замена персонажа на Шури, которая в комиксах носила мантию Черной Пантеры. К моменту смерти Боузмана Куглер был в середине написания сценария и уже сдал первый вариант сценария. В середине ноября исполнительный продюсер Виктория Алонсо заявила, что для фильма не будет создаваться цифровой двойник Боузмана, и добавила, что Marvel не торопится решить вопросы, что и как мы будем делать дальше. Позже в том же месяце было подтверждено, что Лупита Нионго, Уинстон Дюк и Бассет повторят роли Накии, Мбаку и Рамонды,
соответственно в то время как Тиночи Уэрта вел переговоры о роли антагониста. Съемки должны были начаться в июне или июле 2021 года в Атланте, Джорджия. В декабре 2020 года Файги подтвердил, что роль T'Чаллы не будет отдана другому актеру, но как способ отдать дань уважения наследию, которое Боузман помог нам создать, он надеется, что сиквел сможет продолжить изучение мира и разнообразных персонажей, представленных в первом фильме. Дата выхода фильма была перенесена на 8 июля 2022 года. В конце декабря 2020 года визажист Боузмана Сиан Ричардс объявила, что вернется для работы над сиквелом, а его личный костюмер Крейг Энтони отказался от участия. Парикмахер-стилист Дейдра Диксон не уверена в своем возвращении. В январе 2021 года Файги подтвердил, что образ Боузмана не будет создаваться для фильма с помощью компьютерной графики и заявил, что основной акцент фильма всегда был на Ваканде, как месте для дальнейшего изучения персонажей и различных субкультур. В том же месяце Майкл Б. Джордан рассказал, что может вернуться в сиквеле к роли Киллмонгера, потому что всегда чувствовал, что это возможно, исходя из его любви к персонажу и работы с Куглером. Актеры: Анджела Бассет, американская актриса, продюсер, неоднократно выдвигавшаяся на получение самых престижных кинопремий. Анджела Бассет неоднократно принимала участие в съемках фильмов, в которых играла выдающихся женщин в истории США. Анджела Бассет. Биография Анджела Бассет. Полное имя: Эвелина Анджела Бассет. Родилась 16 августа 1958 года в Нью-Йорке. Когда Бассет была ребенком, она вместе с родителями переехала жить в маленький городок Санкт-Петербург, штат Флорида. Вместе с сестрой Анджела воспитывалась матерью, которая работала соцработником. С раннего детства Анджела проявляла и интересовалась искусством. Она сочиняла стихи, пела и вообще была чрезвычайно одаренным ребенком. В школе Анджела Бассет была участницей дискуссионного кружка, а также пела в хоре и была черлидером. В университете Анджела превосходно училась и по окончании учебного заведения получила степень магистра в области изобразительных искусств. Там же Анджела познакомилась со своим будущим мужем, Кортни Б. Венсом, от которого позже родила двоих детей. В 1986 метров Бассет окончила драматическую школу. Приехав в Нью-Йорк, Бассет стала искать работу. Получив место в театре, Анджела произвела хорошее впечатление на постановщиков. Актрису все чаще задействовали во всевозможных спектаклях и постановках. Вскоре началась кинокарьера актрисы, и Бассет практически прекратила играть в театре. В 1985 году произошло первое появление талантливой актрисы на больших экранах – Анджела Бассет. Творчество Анджела Бассет перебралось в Лос-Анджелес, где получила сразу несколько ролей в фильмах «Иллюзия убийства», «Ребята по соседству» 1991 и «Малькольм Икс» 1992 год. В 1993 году, обойдя таких известных артистов, как Уитни Хьюстон, Ванессу Уильямс и Джанет Джексон, Бассет получила роль Тины Тернер в фильме «На что способна любовь», которая стала ее наибольшим успехом в кинокарьере. В 1993 году Анджела Бассет получила «Золотой глобус» в номинации «Лучшая актриса в комедии или мюзикле», «На что способна любовь», роль Тины Тернер, став первой афроамериканской актрисой, получившей эту награду. Также Анджела номинировалась на «Оскар» за лучшую женскую роль. В 1995 году вышли в свет еще несколько научно-фантастических фильмов, где актриса снова отличилась и продемонстрировала собственный талант. В настоящее время Бассет сниматься в фильмах, при этом может себе позволить и отказаться от роли. Так, Анджела отклонила предложение сыграть роль Шторм в фильме «Люди Икс» 2000. После успеха Бассет сыграла главные женские роли в фильмах «Вампир в Бруклине» и «Странные дни» в 1995 году, но обе картины провалились в прокате. Ее наиболее успешным фильмом после «На что способна любовь» стала драма 1995 года «В ожидании выдоха», где также снимались Уитни Хьюстон и Лоретта Дивайн. С конца 90-х Бассет в основном была заметна благодаря ролям второго плана в фильмах, а также таких сериалах, как «Шпионка» и «Скорая помощь». В 2002 году за роль Розы Паркс в телефильме «Истории Розы Паркс»
Бассет была номинирована на премию Эмми. В 2014 году на экраны вышел 4-й сезон популярного американского мистического сериала телеканала FX «Американская история ужасов», в котором Анджела Бассет сыграла Дезире, трехгрудую женщину из шоу уродов. В 5-м сезоне она сыграла вампиршу Рамону Роял, в 6-м сезоне Монету Мессими, актрису, которая играла полицейского Ли Миллер. В 2018 году ожидается премьера фильмов «Миссия», «Невыполнима 6» и «Черная пантера», в которых Анджела Бассет сыграла второстепенные роли. Лупита Нионго, оскароносная кенийско-мексиканская актриса, режиссер, продюсер. Биография Лупиты Нионго. Лупита Амонди Нионго. Лупита Амонди Нионго родилась 1 марта 1983 года в мексиканской столице Мехико, в семье известного политика, бывшего министра здравоохранения Кении Питера Аняна Нионго и его супруги Дороти Агада Бую. Родители девочки, вынужденно бежавшие в Мексику из Африки в 1980 году из-за политических переворотов, спустя год после появления дочери увезли ее к себе на родину, в Кению, где она получила хорошее по местным меркам образование. Отец Лупиты, вернувшись на родину, получил должность профессора в университете Найроби и стал преподавать политологию, спустя время занял пост сенатора Кенийского округа Кисуму. В 2017 метров он был избран губернатором. Мать, управляющий директор фонда по борьбе с раком, а также владелица собственной компании в сфере коммуникаций. Среди родственников Лупиты двоюродная сестра Айсис Нионго, которая вошла в топ-20 самых влиятельных кенийских бизнес-леди по версии американского Forbes, и кузен Тавия, занимающий пост главного специалиста по культуре Кении в Нью-Йоркском университете. Лупита посещала международную школу Русинга, Русинга International School, в Найроби и активно принимала участие в различных детских спектаклях. В 14-летнем возрасте девушка дебютировала в роли Джульетты в известной шекспировской театральной постановке на сцене репертуарной компании Phoenix Players. Когда же Лупите стукнуло 16, родители отправили ее учиться в Мехико, где она в течение 7 месяцев изучала испанский язык, занималась в учебном центре для иностранцев при Национальном автономном университете Мексики. Затем Нионго попала в Нью-Йорк, куда впоследствии приехать учиться и ее младший брат Питер. Училась будущая кинозвезда в престижном Хэмпширском колледже в штате Массачусетс, а в 2012 году получила степень бакалавра искусств Ельского университета, где изучала актерское мастерство. На сцене репертуарного театра в Еле ей удалось сыграть даже роль Сони в спектакле «Дядя Ваня». За плечами актрисы постановки «Зимняя сказка», «Укрощение строптивой», «Проспект». Нионго владеет несколькими языками: африканским суахили, одним из кенийских наречий, а также английским и испанским. Творческий путь Лупиты Нионго. Кинодебют Лупиты состоялся в 2006 метров, она появилась в короткометражке, а затем в 2009 метров в рамках кенийского многосерийного проекта «Шуга», отмеченного премией MTV, получила роль Айры. В то же время девушка выступила в качестве режиссера, продюсера и сценариста, представив свою дипломную документальную ленту «В моих генах. My Genes», посвященную альбиносам Кении. В 2009 метров она сняла и клип на песню «The Little Things You Do» кенийской группы Вахю и заслужила хорошие отзывы музыкальных критиков. В 2013 году Лупита Нионго впервые появилась на большом экране в американской биографической драме «12 лет рабства» 12 Years a Slave, поработав в команде ведущих голливудских звезд, включая Майкла Фассбендера, Майкл Фассбендер, Брэда Питта, Брэд Питт, другие. О пробах в эту картину артистка узнала буквально за 3 недели до своего выпуска из Еля и успешно прошла кастинг. Фильм Стива Маккуина завоевал в итоге массу наград, включая 3 Оскара, один из которых достался Лупите как лучшей актрисе второго плана. Лупита Нионго, узнав, что Стив Маккуин будет снимать фильм о темнокожих рабах в Америке 19 века, а Брэд Питт выступит продюсером ленты, я подумала, что это потрясающий трамплин для молодой актрисы моего типажа. Но я даже не мечтала получить роль, она казалась для меня недосягаемой. Пришла на прослушивание как на обычную репетицию. Мне предоставили шанс получить роль за 10 минут, чем я и воспользовалась. Когда же мне позвонил Маккуин,
Я запаниковала. Неужели это не сон? Ведь я еще студентка Йеля. В ходе работы над драмой 12 лет рабства Нионго пыталась воспроизвести, по ее словам, мимику и жесты Майкла Джексона. Поскольку у короля поп-музыки были те же детские черты характера, как и у ее героини Пэтси. Лупита Нионго. Мою Пэтси фактически лишили этой счастливой беззаботной поры. Как только взрослые поняли, что могут на ней заработать, детство спряталось куда-то внутрь девушки. Это я пыталась показать в сцене вязания кукол из кукурузных листьев. В 2014 метров Лупита, помещенная журналом People на первое место в ежегодный список самых красивых женщин, снялась наряду с Лиамом Нисоном в «Воздушном маршале», а в 2015 метров дебютировала на театральной сцене в пьесе Данай Гурира «Эклипс» и за эту работу была номинирована на премию Тони в категории «Лучшая женская роль в пьесе». В том же году актриса появилась в образе Мас Каната в блокбастере «Звездные войны», эпизод «Седьмое пробуждение силы» и повторила свою героиню в ленте «Звездные войны. Последние джедаи» 2017. В 2018 году Лупита снялась в «Черной пантере» и приступила к работе в очередном фильме культовой космической саге «Звездные войны». Эпизод 9. Награды и достижения Лупиты Нионго 2016. Премия канала MTV. Номинация MTV Movie Award Best Virtual Performance «Звездные войны. Пробуждение силы». 2016. Сатурн. Номинация «Лучшая актриса второго плана. Звездные войны. Пробуждение силы». 2014. Оскар. Победа. Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства. 2014. Золотой глобус. Номинация «Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства». 2014. Премия канала MTV. Номинация «Лучшая женская роль. 12 лет рабства». 2014. Британская академия. Номинации «Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства» и «Восходящая звезда». 2014. Премия гильдии актеров. Победа. Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства. Номинация «Лучший актерский состав. 12 лет рабства». Мартин Фриман. Мартин Фриман, британский актер, известный своими ролями в сериале «Офис», Тим Кентербери, экранизации романа Дугласа Адамса «Автостопом по галактике», Артур Дент и современной адаптации приключений Шерлока Холмса и доктора Ватсона, в сериале «Шерлок. Доктор Ватсон». Мартин Фриман, полное имя Мартин Джон Фриман, родился 8 сентября 1971 года в городе Алдершот, графство Хэмпшир. Младший ребенок в семье, Мартин рос под присмотром 3 старших братьев и сестры. Его родители, Джеффри и Филомена Фриман, развелись, когда он был еще совсем маленьким, и до 7 лет Мартин жил вместе с отцом. Но когда отец умер, Мартин вновь вернулся в дом матери. Мартин Фриман, моя мать голосовала за лейбористов, и одновременно она хотела, чтобы мы чувствовали свою исключительность. «Все люди равны», — говорила она, — «но вы, мои дети, немного лучше других». Хотя городок Алдершот знаменит своей футбольной командой, а Мартин Фриман увлекался спортом и с 9 до 14 лет выступал в составе британской национальной команды по игре в сквош, старшие братья Мартина, как и он сам позднее, выбрали артистические профессии. Тим стал солистом популярной в 80-е годы группы Фразер Корус. Джейми занимался не только музыкой, но и веб-дизайном. Двоюродный брат Бен Норрис известен как выдающийся комик. Эта семейная склонность к изящным искусствам проявилась и в выборе карьеры Мартином. Общее образование Мартин Фриман получил в католической школе, по окончании которой продолжил обучение в Центральной школе сценической речи и драматического искусства в Лондоне, одном из самых знаменитых художественных вузов Великобритании. Его выпускниками были такие актеры, как Лоуренс Оливье, Джуди Денч, Ванесса Редгрейв, Камерон Макинтош, Гаэль Гарсия Берналь. Творческая жизнь Мартина Фримена. Мартин Джон Кристофер Фриман. Мартину Фримену одинаково хорошо удаются как комедийные, так и драматические роли. Он появляется и в комедии «Али Джи в парламенте», «Саша Барон Коэн» и в исторической картине «Последний король», «Власть и страсть», Джо Райт. Актер снимается в кино и на телевидении, участвует в радиопостановках.
В ряде постановок рядом с ним можно увидеть и его жену, актрису Аманду Аббингтон. Вдвоем они снялись в телевизионной постановке «Man Only», фильме «The Dead», сериале Робинсона и комедии «Все вместе». Мартин и Аманда воспитывают двоих детей: сына Джо, 2005 года рождения, и дочь Грейс, родившуюся в 2009 году. Мартин Фриман: у многих людей есть этакое внутреннее подзуживание, но я не уверен, что оно есть у меня. Знаете, мысли в стиле «живи ярко, умри быстро». На самом-то деле никто не мечтает о подобном. Джимми Хендрикс, Дженнис Джоплин, они плохо кончили. Я хотел бы прожить с Амандой до своих 70. Я никогда не был проблемным ребенком, меня не наказывали, я не попадал в серьезные неприятности. Я всегда знаю, когда нужно сдать назад. Участвуя в проекте BBC Who Do You Think You Are, в каждой серии которого какая-либо знаменитость отправляется в путешествие, призванное вернуться к истокам ее семьи, Мартин Фриман познакомился с историей своего деда, Леонарда Фримана, участник Второй мировой войны, рядовой Королевского армейского медицинского корпуса, доброволец. Леонард Фриман был убит 24 мая 1940 года на севере Франции в результате авиаудара. Его часть была эвакуирована из Дюнкирка всего через 2 суток после его смерти. Мартин Фриман — вегетарианец, левша, большой поклонник музыки в стиле соул периода 60-70 годов. Любимый альбом Songs in the Key of Life Стиви Вандера. Мартин коллекционирует виниловые пластинки, покупая их в магазине Хэндон в северной части Лондона. Как знаток музыки, Мартин Фриман выступил ведущим нескольких музыкальных шоу на BBC, а также взял интервью у Смоки Робинсона в рамках передачи The Culture Show на BBC в октябре 2009 года. Помимо съемок в кино и на телевидении, Мартин Фриман играет на сцене. В июле 2010 года вышел первый эпизод сериала «Шерлок. Этюд в розовом», в котором Мартин Фриман сыграл партнера Бенедикта Камбербэтча доктора Ватсона. Через год Фриман получил награду BAFTA за лучшую мужскую роль второго плана и был номинирован на Эмми Приметом. В трилогии Питера Джексона «Хоббит» Фриман играл роль Бильбо Бэггинса. С 2014 года актер играл главную роль в черной комедии «Фарго». После этой роли его номинировали на «Золотой глобус». В том же году Мартин Фриман исполнял роль Шекспира на театральной сцене. 2016 год оказался внушительным на проекты для Фримана. Главная роль в сериале «Стартап», участие в фильмах «Первый мститель», «Противостояние», «Репортерша». В 2018 году Райан Куглер запускает новый ремейк фильма «Черная пантера». Личная жизнь Мартина Фримана. Мартин Джон Кристофер Фриман. Мартин живет в Хартфордшире со своей супругой актрисой Амандой Аббингтон, с которой они познакомились в 2000 году. У них есть дети Джо и Грейс. В конце декабря 2016 года Фриман объявил о разводе с Амандой. Дед Мартина Леонард Фриман был медиком, которого убили за несколько дней до эвакуации в начале Второй мировой войны. Несмотря на еврейские корни, Фриман принял католическую веру. В политике актер является сторонником лейбористской партии. Данай Гурира. Данай Гурира – американская драматург и актриса, известная российским зрителям по ролям в фильме «Город призраков» и сериалах «Обмани меня» и «Ходячие мертвецы». В сериале актриса стала сниматься, начиная с 3-го сезона. Полное имя актрисы – Данай Джекисай Гурира. Данай Гурира родилась в Айове в семье эмигрантов из Родезии, непризнанного государства, которое находится в Южной Африке. Данай – выпускница Нью-Йоркского университета, по окончании которого практически сразу дебютировала на театральных подмостках. В 2005 году Данай Гурира получила признание как драматург. Она написала пьесу в континууме «In the Continuum», которая принесла ей сразу 2 престижные премии, обе Офф-бродвейская премия, присуждаемая за небродвейские постановки, и Outer Critics Circle Award, премия американских театральных критиков. В кинематографе Данай Гурира начала свою карьеру с участия в сериалах. Она дебютировала в 1988 году, сыграв в «Американском приключении», затем появилась в популярном полицейском сериале «Закон и порядок» 1990. Однако известность ей принес фильм «Посетитель» 2007 режиссера Томаса Маккарти, где Данай сыграла одну из главных ролей. Кроме того, Данай Гурира можно увидеть в картинах «Город призраков» 2008,
Дэвида Кэпа и триллере «Забери мою душу» 3D 2010. В марте 2012 года было объявлено, что Данай Гурира будет играть роль Мишон в третьем сезоне телесериала «Ходячие мертвецы». Незадолго до начала съемок в сериале «Ходячие мертвецы» Данай Гурира сыграла главную роль в независимом фильме режиссера Эндрю Дасунна «Мать Джорджа», который был впервые показан в рамках кинофестиваля Sundance в январе 2013 года. Гурира получила похвалу от критиков за свою игру в фильме, которые в частности называли ее мощной, невероятно глубокой и убедительной в роли бесплодной нигерийской эмигрантки, пытающейся завести ребенка для своего американского мужа. В апреле 2013 года Данай Гурира была включена в список 100 самых красивых людей по версии журнала People. Дэниел Калуя, британский актер и сценарист. Биография Дэниела Калуя. Дэниел Калуя родился 24 февраля 1989 года в Лондоне, Англия, в семье иммигрантов из африканской Уганды. Его вместе со старшей сестрой воспитывала мать, а отец жил на малой родине, весьма редко навещая своих детей. В британской столице Калуя посещал католический колледж Святого Алоизиуса для мальчиков и St. Aloysius колледж. Будучи подростком, играл в театре импровизаций, а с 9-летнего возраста стал писать пьесы. Мечтал стать актером. Спустя годы в одном из интервью Дэниел признался, что в свое время хотел поступить в актерскую школу, но не имел возможности. Творческий путь Дэниела Калуя на экранах ТВ. Впервые Калуя появился в 2006 году. Начал свою кинематографическую карьеру с эпизодических ролей в сериалах, включая «Информаторов» с Ричардом Койлом, «Молокососов», где он в течение 3 сезонов периодически появлялся в образе Поша Кеннета, а также 12-й сезон «Безмолвного свидетеля» 2008, первый сезон проекта FM 2009, первые 2 сезона черной комедии «Психовиль» 2009-2011, в которой у Дэниела была постоянная роль Майкла. В 2009 году Калуя удостоился престижной театральной премии имени Лоуренса Оливье за выдающиеся сценические успехи. Его дебютной ролью в театре стала пьеса «Оксфорд-стрит». В 2010 метров он сыграл в Сакер Панч Роя Уильямса на подмостках Королевского национального театра в Лондоне и вновь получил восторженные отзывы критиков за свое выступление, а также завоевал ряд наград, премии Evening Standard, The Circle Theatre, Проспект. Под занавес 2009 года журнал Screen International назвал Дэниела Калуя восходящей звездой Великобритании. Калуя известен зрителю и по ролям в фильмах «Агент Джонни Инглиш», «Перезагрузка» 2011, «Добро пожаловать в Капкан» 2012, «Пипец 2» 2013, «Убийца» 2015, сериалом «Призраки» 2011, «Вавилон» 2014, другие. В январе 2017 года состоялась мировая премьера американского фильма ужасов, ставшего дебютной работой Джордана Пила «Прочь», где наряду с Дэниелом снялись Элисон Уильямс, Кэтрин Киннер и Брэдли Уитфорд. Калуя, добившийся теперь международного признания, удостоился за свою игру теплых отзывов критиков, а также многочисленных наград, включая номинации на BAFTA и «Золотой глобус», премии SAG Award и Critics' Choice Award как лучшему актеру. Кроме того, он попал в число претендентов на премию BAFTA Rising Star. В 2018 году актер получил приглашение поработать в анимационном проекте «Обитатели холмов» с Джемой Артертон, Кимом Бодни и Джоном Боегой. Тогда же он снялся в фантастической супергеройской ленте по мотивам марвеловских комиксов «Черная пантера» и американо-британской криминальной драме от режиссера Стива Маккуина «Вдовы», основанной на одноименном английском телесериале 1983 год. Дэниел обосновался в Западном Лондоне. У него есть возлюбленная по имени Амандла, Летишия Райт, британская актриса кино и ТВ. Биография Летишии Райт. Летития Райт родилась в Гаяне. Когда девочке исполнилось 7 лет, семья эмигрировала в Лондон. Летишия выросла в одном из самых бедных и этнически разнообразных районов столицы Британии – Тоттенхеме. В подростковом возрасте Райт начала брать уроки актерского мастерства и появляться в небольших ролях в сериалах и фильмах. Девушку с необычной внешностью
и ярким актерским дарованием заметили зрители и критики. Уже в 2012 году она была признана одной из самых многообещающих молодых актрис Британии. Летишия несколько лет боролась с депрессией. В 2015 году она приняла христианство, что, по признанию актрисы, помогло ей справиться с депрессией и вдохновило на дальнейшую работу. Творческий путь Летишии Райт, дебют Райт, состоялся в 2011 году в фильме «Жертва». В том же году она снялась в одном из эпизодов популярного фантастического сериала «Черное зеркало». В 2018 году актриса исполнила свою самую известную роль сестры супергероя «Черная пантера» Шури в фантастическом фильме «Черная пантера». Ее партнерами по съемочной площадке выступили Чедвик Боузман, Майкл Б. Джордан, Люпита Нионго, Энди Серкис, Мартин Фриман, Дэниел Калуя, Анджела Бассетти и другие. В том же году на экраны вышел фильм Стивена Спилберга «Первому игроку приготовиться», в котором Райт исполнила одну из главных ролей – Михаэла Каэл. Михаэла Каэл – британская актриса, сценарист, продюсер, композитор и певица, родилась 1 октября 1988 года в Лондоне. Известна как создатель сериала «Жевательная резинка», в котором актриса сыграла главную роль и к которому Каэл написала песню. В 2016 году Михаэла стала лауреатом премии «Бафта» за «Жевательную резинку». Родители Михаэлы родом из Ганы, но развелись до рождения девочки. У Михаэлы есть еще старшая сестра, с которой они росли в Лондоне. В восточной его части сестры получили образование в католической школе. В 2007 году актриса поступила в Бирмингемский университет изучать английскую литературу и искусство. Параллельно с учебой Михаэла посещала мастер-класс Чо Уолкера в Королевской академии драматического искусства, а в 2009 году стала первой чернокожей женщиной за последние 5 лет, которая попала в школу музыки и драмы Гилдхолл. В 2012 году Каэл получила долгожданный диплом, а заодно и премию Лоуренса Оливье. Карьеру Каэл начала поэтическими выступлениями у открытого микрофона в Иллинге. Микаэла продолжала выступать как поэт на различных площадках Англии и Европы под псевдонимом Мичаэла The Poet. Первый альбом поэтессы со стихами и собственными композициями вышел в 2009 году под названием «Fixing Barbie». Второй релиз вышел в 2011 году и назывался он «Where's the Losers». В 2012 году дипломная работа Каэл «Жевательная резинка» стала пользоваться успехом на подмостках многих театров Англии. В 2014 году автору пьесы поступило предложение от Channel 4 снять по пьесе ситком. В нем актрисе и автору была предложена главная роль. В 2016 году актриса получает за свой талант премию «Бафта», а в 2017 году сериал был обновлен на 2-й сезон. За это время актриса успела появиться в сериалах «Лондонский шпион», «Пришельцы» и сыграла в одной серии «Черного зеркала». В 2018 году актриса сыграла драматическую роль в сериале «Восход черной земли». Уинстон Дюк, американский телевизионный и киноактер. Биография Уинстона Дюка. Уинстон Дюк, Уинстон Дук, родился на острове Тобаго. Когда мальчику было 9 лет, он вместе с матерью и сестрой переехал в США. Семья обосновалась в Нью-Йорке, где Уинстон окончил среднюю школу в Брайтоне. После окончания школы Дюк поступил на актерский факультет Ельского университета. Учась в Еле, Уинстон подружился с актрисой Люпитой Нионго. Впоследствии они вместе снимались в фантастическом боевике «Черная пантера». После окончания вуза Дюк переехал в Лос-Анджелесе. Творческий путь Уинстона Дюка одним из первых проектов с участием актера стал криминальный сериал «Закон и порядок. Специальный корпус». В 2009 году он исполнил второстепенную роль в ситкоме «Американская семейка», а в 2011 году сыграл Доминика в остросюжетном сериале «В поле зрения» с Джеймсом Кавизелом и Майклом Эмерсоном в главных ролях. В 2015 году Дюк снялся в популярном мистическом детективе «Посланники». В 2018 году он впервые появился в полнометражном кино, исполнив роль антагониста главного героя в фантастическом фильме «Черная пантера». В том же году он повторил роль М. Баку в картине «Мстители. Война бесконечности», где его партнерами по съемочной площадке выступили Крис Хемсворт, Крис Прэтт, Сэмюэл Л. Джексон, Джош Бролин, Роберт Дауни, М.Л., Крис Эванс, Джереми Реннер, Стэн Ли
Элизабет Олсен, Том Холланд, Том Хиддлстон, Марк Руффало и другие. Теночо Уэрта. Теночо Уэрта Мехия — мексиканский актер. Он снялся в ряде фильмов в Латинской Америке и Испании, снявшись в художественных и короткометражных фильмах. Он один из актеров, представленных в книге Моники Мористейн «30 актеров, сделанных в Мексике». «Черная пантера. Ваканда навсегда». Это предстоящий американский супергеройский фильм, основанный на персонаже издательства Marvel Comics «Черной пантере». Спродюсированная Marvel Studios и распространяемая Walt Disney Studios Motion Pictures, лента станет продолжением фильма «Черная пантера» 2018 и 30-й по счету в кинематографической вселенной Marvel. КВМ. Режиссером и сценаристом картины является Райан Куглер. Главные роли исполняют Лупита Нионго, Данай Гурира, Мартин Фримен, Летиша Райт, Уинстон Дюк, Анджела Бассет и Доминик Торнруэн. Идея снять продолжение фильма «Черная пантера» возникла после его выхода в прокат в феврале 2018 года. В октябре Райан Куглер подтвердил свое возвращение в качестве режиссера и сценариста. Планы на фильм поменялись в августе 2020 года, когда исполнитель заглавной роли Чедвик Боузман умер от рака толстой кишки, и решено было не искать ему замены. В ноябре было подтверждено, что остальные члены актерского состава вернутся к своим ролям, а в мае 2021 года было объявлено название фильма. Производство началось в Атланте в конце июня 2021 года. Съемки также пройдут в Вустере, Массачусетс. Выход фильма в США ожидается 11 ноября 2022 года. Он станет частью 4-й фазы киновселенной. Разработка. После выхода первого фильма в 2018 году продюсер Кевин Файги сказал, что есть много историй, которые можно рассказать о «Черной пантере», и что он хочет возвращения Райана Куглера в качестве режиссера и сценариста будущего сиквела. Marvel Studios хотели сохранить творческую команду первого фильма как можно более нетронутой. Креативный директор Walt Disney Studios Алан Ф. Хорн, несмотря на то, что считал, что говорить о сиквеле слишком рано, тоже был не против возвращения Куглера на пост режиссера. Куглер сказал, что хочет видеть, как Чедвик Боузман в роли T'Чаллы Черной Пантеры станет королем в будущих фильмах, так как его правление в кинематографической вселенной Marvel началось недавно, в отличие от комиксов, в которых он был королем с детства. В марте 2018 года Файги сказал, что о сиквеле особо нечего раскрывать, но абсолютно были идеи и довольно твердое направление, которого мы хотим придерживаться. Агент Боузмана Майкл Грин вел переговоры о том, чтобы Боузман вернулся в роли T'Чаллы в 2 запланированных продолжениях «Черной пантеры» с заявленными гонорарами в размере 10 и 20 миллионов долларов соответственно. К октябрю Куглер заключил сделку о написании сценария и режиссуре сиквела. Несмотря на то, что и Marvel, и Куглер намеревались снова работать вместе после успешного выпуска первого фильма, Куглер не торопился. Переговоры с Куглером завершились незаметно через несколько месяцев после выхода первого фильма. Ожидалось, что он приступит к написанию сценария в 2019 году перед запланированным началом съемок в конце 2019 или начале 2020 года. В ноябре 2018 года было подтверждено, что Летиша Райт повторит в сиквеле роль Шури, сестры T'Чаллы. Когда Анджелу Бассет, сыгравшую королеву Рамонду, спросили, вернется ли основной актерский состав фильма к работе над продолжением, то ее муж Кортни Б. Венс ответил, что Майкл Б. Джордан вернется в роли Киллмонгера, убитого в первом фильме, и Бассет согласилась. Файги опроверг заявление Венса в июне 2019 года, заявив, что никаких планов на фильм не было, поскольку Куглер только начал их обрисовывать и еще не поделился своими планами с Файги.
или сопродюсером Нейтом Муром. В следующем месяце Джон Кани выразил заинтересованность в возвращении к роли короля T'Чаки, отца T'Чаллы, а Данай Гурира заявила, что Куглер подтвердил, что она повторит в сиквеле роль Окоэ. В 2019 году на Комик-Кон в Сан-Диего Файги подтвердил разработку сиквела, а Мартин Фримен в августе подтвердил, что он повторит роль Эверетта К. Росса. На D23 в августе 2019 года было объявлено рабочее название фильма «Черная пантера 2», а также планируемая дата релиза 6 мая 2022 года. Файги сказал, что Куглер закончил работу над сценарием, который включал злодея и новое название. В конце 2019 года Рут Картер, художница по костюмам первого фильма, подтвердила, что вернется к работе в сиквеле. Файги, Боузман и Куглер обсуждали адаптацию элементов выступления Боузмана в роли T'Чаллы в стиле Гун-Хо во втором эпизоде «Что, если?». Для фильма. 28 августа 2020 года Чедвик Боузман умер от рака толстой кишки. Куглер заявил, что он не знал о его болезни и потратил последний год на подготовку, придумывание и написание слов для него, чтобы сказать в фильме, что нам не суждено было увидеть. Файги и другие руководители Marvel Studios также не знали о болезни Боузмана. Сам Боузман, похудевший из-за болезни за несколько недель до смерти, был готов в сентябре 2020 года начать набирать вес перед началом съемок в марте 2021 года. По данным The Hollywood Reporter, многие обозреватели посчитали, что Дисней может заменить исполнителя роли, хотя это может вызвать возмущение фанатов и неизбежные сравнения между актерами. Еще одним предложением стала замена персонажа на Шури, которая в комиксах носила мантию Черной Пантеры. К моменту смерти Боузмана Куглер был в середине написания сценария и уже сдал первый вариант сценария. В середине ноября исполнительный продюсер Виктория Алонсо заявила, что для фильма не будет создаваться цифровой двойник Боузмана, и добавила, что Marvel не торопится решить вопросы, что и как мы будем делать дальше. Позже в том же месяце было подтверждено, что Лупита Нионго, Уинстон Дюк и Бассет повторят роли Накии, Мбаку и Рамонды, соответственно, в то время как Тиночи Уэрта вел переговоры о роли антагониста. Съемки должны были начаться в июне или июле 2021 года в Атланте, Джорджия. В декабре 2020 года Файги подтвердил, что роль T'Чаллы не будет отдана другому актеру, но как способ отдать дань уважения наследию, которое Боузман помог нам создать, он надеется, что сиквел сможет продолжить изучение мира и разнообразных персонажей, представленных в первом фильме. Дата выхода фильма была перенесена на 8 июля 2022 года. В конце декабря 2020 года визажист Боузмана Сиан Ричардс объявила, что вернется для работы над сиквелом, а его личный костюмер Крейг Энтони отказался от участия. Парикмахер-стилист Дейдра Диксон не уверена в своем возвращении. В январе 2021 года Файги подтвердил, что образ Боузмана не будет создаваться для фильма с помощью компьютерной графики, и заявил, что основной акцент фильма всегда был на Ваканде, как месте для дальнейшего изучения персонажей и различных субкультур. В том же месяце Майкл Б. Джордан рассказал, что может вернуться в сиквеле к роли Киллмонгера, потому что всегда чувствовал, что это возможно, исходя из его любви к персонажу и работы с Куглером. Актеры: Анджела Бассет, американская актриса, продюсер, неоднократно выдвигавшаяся на получение самых престижных кинопремий. Анджела Бассет неоднократно принимала участие в съемках фильмов, в которых играла выдающихся женщин в истории США. Анджела Бассет. Биография. Анджела Бассет, полное имя Эвелина Анджела Бассет, родилась 16 августа 1958 года в Нью-Йорке.
Когда Бассет была ребенком, она вместе с родителями переехала жить в маленький городок Санкт-Петербург, штат Флорида. Вместе с сестрой Анджела воспитывалась матерью, которая работала соцработником. С раннего детства Анджела интересовалась искусством. Она сочиняла стихи, пела и вообще была чрезвычайно одаренным ребенком. В школе Анджела Бассет была участницей дискуссионного кружка, а также пела в хоре и была черлидером. В университете Анджела превосходно училась и по окончании учебного заведения получила степень магистра в области изобразительных искусств. Там же Анджела познакомилась со своим будущим мужем, Кортни Б. Венсом, от которого позже родила двоих детей. В 1986 метров Бассет окончила драматическую школу. Приехав в Нью-Йорк, Бассет стала искать работу. Получив место в театре, Анджела произвела хорошее впечатление на постановщиков. Актрису все чаще задействовали во всевозможных спектаклях и постановках. Вскоре началась кинокарьера актрисы, и Бассет практически прекратила играть в театре. В 1985 году произошло первое появление талантливой актрисы на больших экранах – Анджела Бассет. Творчество Анджела Бассет перебралось в Лос-Анджелес, где получила сразу несколько ролей в фильмах «Иллюзия убийства», «Ребята по соседству» 1991 и «Малькольм Икс» 1992 год. В 1993 году, обойдя таких известных артистов, как Уитни Хьюстон, Ванессу Уильямс и Джанет Джексон, Бассет получила роль Тины Тернер в фильме «На что способна любовь», которая стала ее наибольшим успехом в кинокарьере. В 1993 году Анджела Бассет получила «Золотой глобус» в номинации «Лучшая актриса в комедии или мюзикле», «На что способна любовь», роль Тины Тернер, став первой афроамериканской актрисой, получившей эту награду. Также Анджела номинировалась на «Оскар» за лучшую женскую роль. В 1995 году вышли в свет еще несколько научно-фантастических фильмов, где актриса снова отличилась и продемонстрировала собственный талант. В настоящее время Бассет сниматься в фильмах, при этом может себе позволить и отказаться от роли. Так, Анджела отклонила предложение сыграть роль Шторм в фильме «Люди Икс» 2000. После успеха Бассет сыграла главные женские роли в фильмах «Вампир в Бруклине» и «Странные дни» в 1995 году, но обе картины провалились в прокате. Ее наиболее успешным фильмом после «На что способна любовь» стала драма 1995 года «В ожидании выдоха», где также снимались Уитни Хьюстон и Лоретта Дивайн. С конца 90-х Бассет в основном была заметна благодаря ролям второго плана в фильмах, а также таких сериалах, как «Шпионка» и «Скорая помощь». В 2002 году за роль Розы Паркс в телефильме «История Розы Паркс» Бассет была номинирована на премию Эмми. В 2014 году на экраны вышел 4-й сезон популярного американского мистического сериала телеканала FX «Американская история ужасов», в котором Анджела Бассет сыграла Дезире, трехгрудую женщину из шоу уродов. В 5-м сезоне она сыграла вампиршу Рамону Роял, в 6-м сезоне Монету Мессими, актрису, которая играла полицейского Ли Миллер. В 2018 году ожидается премьера фильмов «Миссия», «Невыполнима 6» и «Черная пантера», в которых Анджела Бассет сыграла второстепенные роли. Лупита Нионго, оскароносная кенийско-мексиканская актриса, режиссер, продюсер. Биография Лупиты Нионго. Лупита Амонди Нионго. Лупита Амонди Нионго родилась 1 марта 1983 года в мексиканской столице Мехико, в семье известного политика, бывшего министра здравоохранения Кении Питера Аняна Нионго и его супруги Дороти Агада Бую. Родители девочки, вынужденно бежавшие в Мексику из Африки в 1980 году из-за политических переворотов, спустя год после появления дочери увезли ее к себе на родину, в
в Кению, где она получила хорошее по местным меркам образование. Отец Лупиты, вернувшись на родину, получил должность профессора в университете Найроби и стал преподавать политологию, спустя время занял пост сенатора Кенийского округа Кисуму. В 2017 метров он был избран губернатором. Мать, управляющий директор фонда по борьбе с раком, а также владелица собственной компании в сфере коммуникаций. Среди родственников Лупиты двоюродная сестра Айсис Нионго, которая вошла в топ-20 самых влиятельных кенийских бизнес-леди по версии американского Forbes, и кузен Тавия, занимающий пост главного специалиста по культуре Кении в Нью-Йоркском университете. Лупита посещала международную школу Русинга, Русинга International School, в Найроби и активно принимала участие в различных детских спектаклях. В 14-летнем возрасте девушка дебютировала в роли Джульетты в известной шекспировской театральной постановке на сцене репертуарной компании Phoenix Players. Когда же Лупите стукнуло 16, родители отправили ее учиться в Мехико, где она в течение 7 месяцев изучала испанский язык, занималась в учебном центре для иностранцев при Национальном автономном университете Мексики. Затем Нионго попала в Нью-Йорк, куда впоследствии приехать учиться и ее младший брат Питер. Училась будущая кинозвезда в престижном Хэмпширском колледже в штате Массачусетс, а в 2012 году получила степень бакалавра искусств Ельского университета, где изучала актерское мастерство. На сцене репертуарного театра в Еле ей удалось сыграть даже роль Сони в спектакле «Дядя Ваня». За плечами актрисы постановки «Зимняя сказка», «Укрощение строптивой», «Проспект». Нионго владеет несколькими языками: африканским суахили, одним из кенийских наречий, а также английским и испанским. Творческий путь Лупиты Нионго. Кинодебют Лупиты состоялся в 2006 метров, она появилась в короткометражке, а затем в 2009 метров в рамках кенийского многосерийного проекта «Шуга», отмеченного премией MTV, получила роль Айры. В то же время девушка выступила в качестве режиссера, продюсера и сценариста, представив свою дипломную документальную ленту «В моих генах» «My Genes», посвященную альбиносам Кении. В 2009 метров она сняла и клип на песню «The Little Things You Do» кенийской группы Wahoo и заслужила хорошие отзывы музыкальных критиков. В 2013 году Лупита Нионго впервые появилась на большом экране в американской биографической драме «12 лет рабства» 12 Years a Slave, поработав в команде ведущих голливудских звезд, включая Майкла Фассбендера, Майкл Фассбендер, Брэда Питта, Брэд Питт, другие. О пробах в эту картину артистка узнала буквально за 3 недели до своего выпуска из Еля и успешно прошла кастинг. Фильм Стива Маккуина завоевал в итоге массу наград, включая 3 Оскара, один из которых достался Лупите как лучшей актрисе второго плана. Лупита Нионго, узнав, что Стив Маккуин будет снимать фильм о темнокожих рабах в Америке XIX века, а Брэд Питт выступит продюсером ленты, я подумала, что это потрясающий трамплин для молодой актрисы моего типажа. Но я даже не мечтала получить роль, она казалась для меня недосягаемой. Пришла на прослушивание как на обычную репетицию. Мне предоставили шанс получить роль за 10 минут, чем я и воспользовалась. Когда же мне позвонил Маккуин, я запаниковала. Неужели это не сон, ведь я еще студентка Еля. В ходе работы над драмой 12 лет рабства Нионго пыталась воспроизвести, по ее словам, мимику и жесты Майкла Джексона, поскольку у короля поп-музыки были те же детские черты характера, как и у ее героини Пэтси. Лупита Нионго. Мою Пэтси фактически лишили этой счастливой беззаботной поры. Как только взрослые поняли, что могут на ней заработать, детство спряталось куда-то внутрь девушки. Это я пыталась показать в сцене вязания кукол из кукурузных листьев.
В 2014 метров Лупита, помещенная журналом People на первое место в ежегодный список самых красивых женщин, снялась наряду с Лиамом Нисоном в «Воздушном маршале», а в 2015 метров дебютировала на театральной сцене в пьесе Данаи Гурира «Эклипс» и за эту работу была номинирована на премию Тони в категории «Лучшая женская роль в пьесе». В том же году актриса появилась в образе Мас Каната в блокбастере «Звездные войны», эпизод 7 «Пробуждение силы» и повторила свою героиню в ленте «Звездные войны. Последние джедаи» 2017. В 2018 году Лупита снялась в «Черной пантере» и приступила к работе в очередном фильме культовой космической саги «Звездные войны», эпизод 9. Награды и достижения Лупиты Нионго 2016, премия канала MTV, номинация MTV Movie Award Best Virtual Performance, «Звездные войны. Пробуждение силы», 2016, Сатурн, номинация «Лучшая актриса второго плана, «Звездные войны. Пробуждение силы», 2014, Оскар, Победа. Лучшая женская роль второго плана, 12 лет рабства, 2014, Золотой глобус, номинация Лучшая женская роль второго плана, 12 лет рабства, 2014, премия канала MTV, номинация Лучшая женская роль, 12 лет рабства, 2014, Британская академия, номинации Лучшая женская роль второго плана, 12 лет рабства и Восходящая звезда, 2014, премия гильдии актеров, Победа, Лучшая женская роль второго плана, 12 лет рабства, номинация Лучший актерский состав, 12 лет рабства, Мартин Фриман. Мартин Фриман, британский актер, известный своими ролями в сериале «Офис», Тим Кентербери, экранизация романа Дугласа Адамса «Автостопом по галактике», Артур Дент и современной адаптации приключений Шерлока Холмса и доктора Ватсона в сериале «Шерлок. Доктор Ватсон». Мартин Фриман, полное имя Мартин Джон Фриман, родился 8 сентября 1971 года в городе Алдершот, графство Хэмпшир. Младший ребенок в семье, Мартин рос под присмотром 3 старших братьев и сестры. Его родители, Джеффри и Филомена Фриман, развелись, когда он был еще совсем маленьким, и до 7 лет Мартин жил вместе с отцом. Но когда отец умер, Мартин вновь вернулся в дом матери. Мартин Фриман: «Моя мать голосовала за лейбористов, и одновременно она хотела, чтобы мы чувствовали свою исключительность. Все люди равны, — говорила она, — но вы, мои дети, немного лучше других». Хотя городок Алдершот знаменит своей футбольной командой, а Мартин Фриман увлекался спортом и с 9 до 14 лет выступал в составе британской национальной команды по игре в сквош, старшие братья Мартина, как и он сам позднее, выбрали артистические профессии. Тим стал солистом популярной в 80-е годы группы Фразер Корус. Джейми занимался не только музыкой, но и веб-дизайном. Двоюродный брат Бен Норрис известен как выдающийся комик. Эта семейная склонность к изящным искусствам проявилась и в выборе карьеры Мартином. Общее образование Мартин Фриман получил в католической школе, по окончании которой продолжил обучение в Центральной школе сценической речи и драматического искусства в Лондоне, одном из самых знаменитых художественных вузов Великобритании. Его выпускниками были такие актеры, как Лоуренс Оливье, Джуди Денч, Ванесса Редгрейв, Камерон Макинтош, Гаэль Гарсия Берналь. Творческая жизнь Мартина Фримена. Мартин Джон Кристофер Фриман. Мартину Фриману одинаково хорошо удаются как комедийные, так и драматические роли. Он появляется и в комедии «Али Джи в парламенте», Саша Барон Коэн, и в исторической картине «Последний король», «Власть и страсть», Джо Райт. Актер снимается в кино и на телевидении, участвует в радиопостановках.
В ряде постановок рядом с ним можно увидеть и его жену, актрису Аманду Аббингтон. Вдвоем они снялись в телевизионной постановке Man Only, фильме The Dead, сериале Робинсона и комедии «Все вместе». Мартин и Аманда воспитывают двоих детей, сына Джо, 2005 года рождения, и дочь Грейс, родившуюся в 2009 году. Мартин Фриман: у многих людей есть этакое внутреннее подзуживание, но я не уверен, что оно есть у меня. Знаете, мысли в стиле «живи ярко, умри быстро». На самом-то деле никто не мечтает о подобном. Джимми Хендрикс, Дженнис Джоплин, они плохо кончили. Я хотел бы прожить с Амандой до своих 70. Я никогда не был проблемным ребенком, меня не наказывали, я не попадал в серьезные неприятности. Я всегда знаю, когда нужно сдать назад, участвуя в проекте BBC Who Do You Think You Are, в каждой серии которого какая-либо знаменитость отправляется в путешествие, призванное вернуться к истокам ее семьи. Мартин Фриман познакомился с историей своего деда, Леонарда Фримана, участник Второй мировой войны, рядовой Королевского армейского медицинского корпуса, доброволец. Леонард Фриман был убит 24 мая 1940 года на севере Франции в результате авиаудара. Его часть была эвакуирована из Дюнкирка всего через 2 суток после его смерти. Мартин Фриман — вегетарианец, левша, большой поклонник музыки в стиле соул периода 60-70 годов. Любимый альбом Songs in the Key of Life Стиви Вандера. Мартин коллекционирует виниловые пластинки, покупая их в магазине Хэндон в северной части Лондона. Как знаток музыки, Мартин Фриман выступил ведущим нескольких музыкальных шоу на BBC, а также взял интервью у Смоки Робинсона в рамках передачи The Culture Show на BBC в октябре 2009 года. Помимо съемок в кино и на телевидении, Мартин Фриман играет на сцене. В июле 2010 года вышел первый эпизод сериала «Шерлок. Этюд в розовом», в котором Мартин Фриман сыграл партнера Бенедикта Камбербэтча доктора Ватсона. Через год Фриман получил награду BAFTA за лучшую мужскую роль второго плана и был номинирован на Эмми Приметом. В трилогии Питера Джексона «Хоббит» Фриман играл роль Бильбо Бэггинса. С 2014 года актер играл главную роль в черной комедии «Фарго». После этой роли его номинировали на «Золотой глобус». В том же году Мартин Фриман исполнял роль Шекспира на театральной сцене. 2016 год оказался внушительным на проекты для Фримана. Главная роль в сериале «Стартап», участие в фильмах «Первый мститель», «Противостояние», «Репортерша». В 2018 году Райан Куглер запускает новый ремейк фильма «Черная пантера». Личная жизнь Мартина Фримена. Мартин Джон Кристофер Фриман. Мартин живет в Хартфордшире со своей супругой актрисой Амандой Аббингтон, с которой они познакомились в 2000 году. У них есть дети Джо и Грейс. В конце декабря 2016 года Фриман объявил о разводе с Амандой. Дед Мартина Леонард Фриман был медиком, которого убили за несколько дней до эвакуации в начале Второй мировой войны. Несмотря на еврейские корни, Фриман принял католическую веру. В политике актер является сторонником лейбористской партии. Данай Гурира. Данай Гурира – американская драматург и актриса, известная российским зрителям по ролям в фильме «Город призраков» и сериалах «Обмани меня» и «Ходячие мертвецы». В сериале актриса стала сниматься, начиная с 3-го сезона. Полное имя актрисы – Данай Джекисай Гурира. Данай Гурира родилась в Айове, в семье эмигрантов из Родезии, непризнанного государства, которое находится в Южной Африке. Данай – выпускница Нью-Йоркского университета, по окончании которого практически сразу дебютировала на театральных подмостках. В 2005 году Данай Гурира получила признание как драматург. Она написала пьесу в континууме «In the Continuum», которая принесла ей сразу 2 престижные премии, обе Офф-бродвейская премия,
присуждаемая за небродвейские постановки, и Outer Critics Circle Award, премия американских театральных критиков. В кинематографе Данай Гурира начала свою карьеру с участия в сериалах. Она дебютировала в 1988 году, сыграв в «Американском приключении», затем появилась в популярном полицейском сериале «Закон и порядок» 1990. Однако известность ей принес фильм «Посетитель» 2007 режиссера Томаса Маккарти, где Данай сыграла одну из главных ролей. Кроме того, Данай Гурира можно увидеть в картинах «Город призраков» 2008 Дэвида Кэпа и триллере «Забери мою душу» 3D 2010. В марте 2012 года было объявлено, что Данай Гурира будет играть роль Мишон в третьем сезоне телесериала «Ходячие мертвецы». Незадолго до начала съемок в сериале «Ходячие мертвецы» Данай Гурира сыграла главную роль в независимом фильме режиссера Эндрю Дасунму «Мать Джорджа», который был впервые показан в рамках кинофестиваля Санденс в январе 2013 года. Гурира получила похвалу от критиков за свою игру в фильме, которые в частности называли ее мощной и невероятно глубокой и убедительной в роли бесплодной нигерийской эмигрантки, пытающейся завести ребенка для своего американского мужа. В апреле 2013 года Данай Гурира была включена в список 100 самых красивых людей по версии журнала People. Дэниел Калуя, британский актер и сценарист. Биография Дэниела Калуя. Дэниел Калуя родился 24 февраля 1989 года в Лондоне, Англия, в семье иммигрантов из африканской Уганды. Его вместе со старшей сестрой воспитывала мать, а отец жил на малой родине, весьма редко навещая своих детей. В британской столице Калуя посещал католический колледж Святого Алоизиуса для мальчиков, St. Aloysius College. Будучи подростком, играл в театре импровизаций, а с 9-летнего возраста стал писать пьесы. Мечтал стать актером. Спустя годы в одном из интервью Дэниел признался, что в свое время хотел поступить в актерскую школу, но не имел возможности. Творческий путь Дэниела Калуя на экранах ТВ. Впервые Калуя появился в 2006 году. Начал свою синематографическую карьеру с эпизодических ролей в сериалах, включая «Информаторов» с Ричардом Койлом, «Молокососов», где он в течение 3 сезонов периодически появлялся в образе Поша Кеннета, а также 12-й сезон «Безмолвного свидетеля» 2008, первый сезон проекта FM 2009, первые 2 сезона черной комедии «Психовилль» 2009-2011, в которой у Дэниела была постоянная роль Майкла. В 2009 году Калуя удостоился престижной театральной премии имени Лоуренса Оливье за выдающиеся сценические успехи. Его дебютной ролью в театре стала пьеса «Оксфорд-стрит». В 2010 метров он сыграл в «Сакер Панч» Роя Уильямса на подмостках Королевского национального театра в Лондоне и вновь получил восторженные отзывы критиков за свое выступление, а также завоевал ряд наград, премии Evening Standard, The Circle Theatre, Проспект. Под занавес 2009 года журнал Screen International назвал Дэниела Калуя восходящей звездой Великобритании. Калуя известен зрителю и по ролям в фильмах «Агент Джонни Инглиш», «Перезагрузка» 2011, «Добро пожаловать в Капкан» 2012, «Пипец 2» 2013, «Убийца» 2015, сериалом «Призраки» 2011, «Вавилон» 2014, другие. В январе 2017 года состоялась мировая премьера американского фильма ужасов, ставшего дебютной работой Джордана Пила «Прочь», где наряду с Дэниелом снялись Элисон Уильямс, Кэтрин Киннер и Брэдли Уитфорд. Калуя, добившийся теперь международного признания, удостоился за свою игру теплых отзывов критиков, а также многочисленных наград,
включая номинации на BAFTA и Золотой глобус, премии SAG Award и Critics' Choice Award как лучшему актеру. Кроме того, он попал в число претендентов на премию BAFTA Rising Star. В 2018 году актер получил приглашение поработать в анимационном проекте «Обитатели холмов» с Джеммой Артертон, Кимом Бодни и Джоном Боегой. Тогда же он снялся в фантастической супергеройской ленте по мотивам марвеловских комиксов «Черная пантера» и американо-британской криминальной драме от режиссера Стива Маккуина «Вдовы», основанной на одноименном английском телесериале 1983 год. Дэниел обосновался в Западном Лондоне. У него есть возлюбленная по имени Амандла, Летишия Райт, британская актриса кино и ТВ. Биография Летишии Райт. Летишия Райт, Летития Райт, родилась в Гаяне. Когда девочке исполнилось 7 лет, семья эмигрировала в Лондон. Летишия выросла в одном из самых бедных и этнически разнообразных районов столицы Британии – Тоттенхеме. В подростковом возрасте Райт начала брать уроки актерского мастерства и появляться в небольших ролях в сериалах и фильмах. Девушку с необычной внешностью и ярким актерским дарованием заметили зрители и критики. Уже в 2012 году она была признана одной из самых многообещающих молодых актрис Британии. Летишия несколько лет боролась с депрессией. В 2015 году она приняла христианство, что по признанию актрисы помогло ей справиться с депрессией и вдохновило на дальнейшую работу. Творческий путь Летишии Райт. Дебют Райт состоялся в 2011 году в фильме «Жертва». В том же году она снялась в одном из эпизодов популярного фантастического сериала «Черное зеркало». В 2018 году актриса исполнила свою самую известную роль сестры супергероя Черная пантера Шури в фантастическом фильме «Черная пантера». Ее партнерами по съемочной площадке выступили Чедвик Боузман, Майкл Б. Джордан, Люпита Нионго, Энди Серкис, Мартин Фриман, Дэниел Калуя, Анджела Бассетти и другие. В том же году на экраны вышел фильм Стивена Спилберга «Первому игроку приготовиться», в котором Райт исполнила одну из главных ролей – Михаэла Кайл. Михаэла Кайл – британская актриса, сценарист, продюсер, композитор и певица, родилась 1 октября 1988 года в Лондоне. Известна как создатель сериала «Жевательная резинка», в котором актриса сыграла главную роль и к которому Кайл написала песню. В 2016 году Михаэла стала лауреатом премии BAFTA за «Жевательную резинку». Родители Михаэлы родом из Ганы, но развелись до рождения девочки. У Михаэлы есть еще старшая сестра, с которой они росли в Лондоне. В восточной его части сестры получили образование в католической школе. В 2007 году актриса поступила в Бирмингемский университет изучать английскую литературу и искусство. Параллельно с учебой Михаэла посещала мастер-класс Чи Уолкера в Королевской академии драматического искусства, а в 2009 году стала первой чернокожей женщиной за последние 5 лет, которая попала в школу музыки и драмы Гилдхолл. В 2012 году Кайл получила долгожданный диплом, а заодно и премию Лоуренса Оливье. Карьеру Кайл начала поэтическими выступлениями у открытого микрофона в Иллинге. Микаэла продолжала выступать как поэт на различных площадках Англии и Европы под псевдонимом Мичаэла The Poet. Первый альбом поэтессы со стихами и собственными композициями вышел в 2009 году под названием Fixing Barbie. Второй релиз вышел в 2011 году и назывался он Where the Losers. В 2012 году дипломная работа Кайл «Жевательная резинка» стала пользоваться успехом на подмостках многих театров Англии. В 2014 году автору пьесы поступило предложение от Channel 4 снять по пьесе ситком. В нем актрисе и автору была предложена главная роль. В 2016 году актриса получает за свой талант премию BAFTA, а в 2017 году сериал
был обновлен на второй сезон. За это время актриса успела появиться в сериалах «Лондонский шпион», «Пришельцы» и сыграла в одной серии «Черного зеркала». В 2018 году актриса сыграла драматическую роль в сериале «Восход черной земли». Уинстон Дюк, американский телевизионный и киноактер. Биография Уинстона Дюка. Уинстон Дюк, Уинстон Дук, родился на острове Тобаго. Когда мальчику было 9 лет, он вместе с матерью и сестрой переехал в США. Семья обосновалась в Нью-Йорке, где Уинстон окончил среднюю школу в Брайтоне. После окончания школы Дюк поступил на актерский факультет Ельского университета. Учась в Еле, Уинстон подружился с актрисой Люпитой Нионго. Впоследствии они вместе снимались в фантастическом боевике «Черная пантера». После окончания вуза Дюк переехал в Лос-Анджелесе. Творческий путь Уинстона Дюка. Одним из первых проектов с участием актера стал криминальный сериал «Закон и порядок. Специальный корпус». В 2009 году он исполнил второстепенную роль в ситкоме «Американская семейка», а в 2011 году сыграл Доминика в остросюжетном сериале «В поле зрения» с Джеймсом Кавизелом и Майклом Эмерсоном в главных ролях. В 2015 году Дюк снялся в популярном мистическом детективе «Посланники». В 2018 году он впервые появился в полнометражном кино, исполнив роль антагониста главного героя в фантастическом фильме «Черная пантера». В том же году он повторил роль Баку в картине «Мстители. Война бесконечности», где его партнерами по съемочной площадке выступили Крис Хемсворт, Крис Прэтт, Сэмюэл Л. Джексон, Джош Бролин, Роберт Дауни М.Л., Крис Эванс, Джереми Реннер, Стэн Ли, Элизабет Олсен, Том Холланд, Том Хиддлстон, Марк Руфало и другие. Тиночи Уэрта. Тиночи Уэрта Мехиа — мексиканский актер. Он снялся в ряде фильмов в Латинской Америке и Испании, снявшись в художественных и короткометражных фильмах. Он один из актеров, представленных в книге Моники Мористейн «30 актеров, сделанных в Мексике». «Черная пантера. Ваканда навсегда» — это предстоящий американский супергеройский фильм, основанный на персонаже издательства Marvel Comics «Черной пантере». Спродюсированная Marvel Studios и распространяемая Walt Disney Studios Motion Pictures, лента станет продолжением фильма «Черная пантера» 2018 и 30-й по счету в кинематографической вселенной Marvel, КВМ. Режиссером и сценаристом картины является Райан Куглер. Главные роли исполняют Лупита Нионго, Данай Гурира, Мартин Фримен, Летиша Райт, Уинстон Дюк, Анджела Бассет и Доминик Торнруэн. Идея снять продолжение фильма «Черная пантера» возникла после его выхода в прокат в феврале 2018 года. В октябре Райан Куглер подтвердил свое возвращение в качестве режиссера и сценариста. Планы на фильм поменялись в августе 2020 года, когда исполнитель заглавной роли Чедвик Боузман умер от рака толстой кишки, и решено было не искать ему замены. В ноябре было подтверждено, что остальные члены актерского состава вернутся к своим ролям, а в мае 2021 года было объявлено название фильма. Производство началось в Атланте в конце июня 2021 года. Съемки также пройдут в Вустере, Массачусетс. Выход фильма в США ожидается 11 ноября 2022 года. Он станет частью 4-й фазы киновселенной. Разработка. После выхода первого фильма в 2018 году продюсер Кевин Файги сказал, что есть много историй, которые можно рассказать о «Черной пантере», и что он хочет возвращения Райана Куглера в качестве режиссера и сценариста будущего сиквела. Marvel Studios хотели сохранить творческую команду первого фильма как можно более нетронутой. Креативный директор Walt Disney Studios Алан Ф. Хорн, несмотря на то, что считал, что говорить о сиквеле слишком рано, тоже был не против возвращения Куглера на пост режиссера. Куглер сказал, что хочет видеть, как Чедвик Боузман в роли T'Чаллы Черной пантеры станет королем в будущих фильмах, так как его правление в кинематографической вселенной Marvel началось недавно, в отличие от комиксов, в которых он был королем с детства. В марте 2018 года Файги сказал, что о сиквеле особо нечего раскрывать, но абсолютно были идеи и довольно твердое направление, которого мы хотим придерживаться. Агент Боузмана Майкл Грин вел переговоры о том, чтобы Боузман вернулся в роли T'Чаллы в 2 запланированных продолжениях «Черной пантеры» с заявленными гонорарами в размере 10 и 20 миллионов долларов соответственно. К октябрю Куглер заключил сделку о написании сценария и режиссуре сиквела. Несмотря на то, что и Marvel, и Куглер намеревались снова работать вместе после успешного выпуска первого фильма, Куглер не торопился. Переговоры с Куглером завершились незаметно через несколько месяцев,
после выхода первого фильма. Ожидалось, что он приступит к написанию сценария в 2019 году перед запланированным началом съемок в конце 2019 или начале 2020 года. В ноябре 2018 года было подтверждено, что Летиша Райт повторит в сиквеле роль Шури, сестры T'Чаллы. Когда Анджелу Бассет, сыгравшую королеву Рамонду, спросили, вернется ли основной актерский состав фильма к работе над продолжением, то ее муж Кортни Б. Венс ответил, что Майкл Б. Джордан вернется в роли Киллмонгера, убитого в первом фильме, и Бассет согласилась. Файги опроверг заявление Венса в июне 2019 года, заявив, что никаких планов на фильм не было, поскольку Куглер только начал их обрисовывать и еще не поделился своими планами с Файги или сопродюсером Нейтом Муром. В следующем месяце Джон Кани выразил заинтересованность в возвращении к роли короля T'Чаки, отца T'Чаллы, а Данай Гурира заявила, что Куглер подтвердил, что она повторит в сиквеле роль Окоя. В 2019 году на Comic-Con в Сан-Диего Файги подтвердил разработку сиквела, а Мартин Фримен в августе подтвердил, что он повторит роль Эверита К. Росса. На D23 в августе 2019 года было объявлено рабочее название фильма «Черная Пантера 2», а также планируемая дата релиза 6 мая 2022 года. Файги сказал, что Куглер закончил работу над сценарием, который включал злодея и новое название. В конце 2019 года Рут Картер, художница по костюмам первого фильма, подтвердила, что вернется к работе в сиквеле. Файги, Баузман и Куглер обсуждали адаптацию элементов выступления Баузмана в роли T'Чаллы в стиле Гунхо во втором эпизоде «Что, если?». Для фильма 28 августа 2020 года Чедвик Баузман умер от рака толстой кишки. Куглер заявил, что он не знал о его болезни и потратил последний год на подготовку, придумывание и написание слов для него, чтобы сказать в фильме, что нам не суждено было увидеть. Файги и другие руководители Marvel Studios также не знали о болезни Баузмана. Сам Баузман, похудевший из-за болезни за несколько недель до смерти, был готов в сентябре 2020 года начать набирать вес перед началом съемок в марте 2021 года. По данным The Hollywood Reporter, многие обозреватели посчитали, что Дисней может заменить исполнителя роли, хотя это может вызвать возмущение фанатов и неизбежные сравнения между актерами. Еще одним предложением стала замена персонажа на Шури, которая в комиксах носила мантию Черной Пантеры. К моменту смерти Баузмана Куглер был в середине написания сценария и уже сдал первый вариант сценария. В середине ноября исполнительный продюсер Виктория Алонсо заявила, что для фильма не будет создаваться цифровой двойник Баузмана, и добавила, что Marvel не торопится решить вопросы, что и как мы будем делать дальше. Позже в том же месяце было подтверждено, что Лупита Нионго, Уинстон Дюк и Бассет повторят роли Накии, Мбаку и Рамонды, соответственно в то время как Тимочи Уэрта вел переговоры о роли антагониста. Съемки должны были начаться в июне или июле 2021 года в Атланте, Джорджия. В декабре 2020 года Файги подтвердил, что роль T'Чаллы не будет отдана другому актеру, но как способ отдать дань уважения наследию, которое Баузман помог нам создать, он надеется, что сиквел сможет продолжить изучение мира и разнообразных персонажей, представленных в первом фильме. Дата выхода фильма была перенесена на 8 июля 2022 года. В конце декабря 2020 года визажист Баузмана Сиан Ричардс объявила, что вернется для работы над сиквелом, а его личный костюмер Крейг Энтони отказался от участия. Парикмахер-стилист Дейдра Диксон не уверена в своем возвращении. В январе 2021 года Файги подтвердил, что образ Баузмана не будет создаваться для фильма с помощью компьютерной графики, и заявил, что основной акцент фильма всегда был на Ваканде, как месте для дальнейшего изучения персонажей и различных субкультур. В том же месяце Майкл Б. Джордан рассказал, что может вернуться в сиквеле к роли Киллмонгера, потому что всегда чувствовал, что это возможно, исходя из его любви к персонажу и работы с Куглером. Актеры: Анджела Бассет, американская актриса, продюсер, неоднократно выдвигавшаяся на получение самых престижных кинопремий. Анджела Бассет неоднократно принимала участие в съемках фильмов, в которых играла выдающихся женщин в истории США. Анджела Бассет. Биография. Анджела Бассет, полное имя Эвелина Анджела Бассет, родилась 16 августа 1958 года в Нью-Йорке. Когда Бассет была ребенком, она вместе с родителями переехала жить в маленький городок Санкт-Петербург, штат Флорида. Вместе с сестрой Анджела воспитывалась матерью, которая работала соцработником. С раннего детства Анджела проявляла и интересовалась искусством. Она сочиняла стихи, пела и вообще была чрезвычайно одаренным ребенком. В школе Анджела Бассет была участницей дискуссионного кружка, а также пела в хоре и была черлидером. В университете Анджела превосходно училась и по окончании учебного заведения получила степень магистра в области изобразительных искусств. Там же Анджела познакомилась со своим будущим мужем, Кортни Б. Венсом, от которого позже родила двоих детей. В 1986 метров Бассет окончила драматическую школу. Приехав в Нью-Йорк, Бассет стала искать работу. Получив место в театре, Анджела произвела хорошее впечатление на постановщиков. Актрису все чаще задействовали во всевозможных спектаклях и постановках. Вскоре началась кинокарьера актрисы, и Бассет практически прекратила играть в театре. В 1985 году произошло первое появление талантливой актрисы на больших экранах. Анджела Бассет. Творчество Анджела Бассет перебралось в Лос-Анджелес, где получила сразу несколько ролей в фильмах «Иллюзия убийства», «Ребята по соседству» 1991 и «Малькольм Икс» 1992 год. В 1993 году, обойдя таких известных артистов,
как Уитни Хьюстон, Ванесса Уильямс и Джанет Джексон, Бассет получила роль Тины Тернер в фильме «На что способна любовь», которая стала ее наибольшим успехом в кинокарьере. В 1993 году Анджела Бассет получила «Золотой глобус» в номинации «Лучшая актриса в комедии или мюзикле», «На что способна любовь», роль Тины Тернер, став первой афроамериканской актрисой, получившей эту награду. Также Анджела номинировалась на «Оскар» за лучшую женскую роль. В 1995 году вышли в свет еще несколько научно-фантастических фильмов, где актриса снова отличилась и продемонстрировала собственный талант. В настоящее время Бассет сниматься в фильмах, при этом может себе позволить и отказаться от роли. Так, Анджела отклонила предложение сыграть роль Шторм в фильме «Люди Икс» 2000. После успеха Бассет сыграла главные женские роли в фильмах «Вампир в Бруклине» и «Странные дни» в 1995 году, но обе картины провалились в прокате. Ее наиболее успешным фильмом после «На что способна любовь» стала драма 1995 года «В ожидании выдоха», где также снимались Уитни Хьюстон и Лоретта Дивайн. С конца 90-х Бассет в основном была заметна благодаря ролям второго плана в фильмах, а также таких сериалах, как «Шпионка» и «Скорая помощь». В 2002 году за роль Розы Паркс в телефильме «История Розы Паркс» Бассет была номинирована на премию Эмми. В 2014 году на экраны вышел 4-й сезон популярного американского мистического сериала телеканала FX «Американская история ужасов», в котором Анджела Бассет сыграла Дезире, трехгрудую женщину из шоу уродов. В 5-м сезоне она сыграла вампиршу Рамону Роял, в 6-м сезоне Манетту Несими, актрису, которая играла полицейского Ли Миллер. В 2018 году ожидается премьера фильмов «Миссия», «Невыполнима 6» и «Черная пантера», в которых Анджела Бассет сыграла второстепенные роли. Лупита Нионго, оскароносная кенийско-мексиканская актриса, режиссер, продюсер. Биография Лупиты Нионго. Лупита Амонди Нионго. Лупита Амонди Нионго родилась 1 марта 1983 года в мексиканской столице Мехико, в семье известного политика, бывшего министра здравоохранения Кении Питера Аняна Нионго и его супруги Дороти Агада Бую. Родители девочки, вынужденно бежавшие в Мексику из Африки в 1980 году из-за политических переворотов, спустя год после появления дочери увезли ее к себе на родину, в Кению, где она получила хорошее по местным меркам образование. Отец Лупиты, вернувшись на родину, получил должность профессора в университете Найроби и стал преподавать политологию, спустя время занял пост сенатора Кенийского округа Кисуму. В 2017 метров он был избран губернатором. Мать, управляющий директор фонда по борьбе с раком, а также владелица собственной компании в сфере коммуникаций. Среди родственников Лупиты – двоюродная сестра Асис Нионго, которая вошла в топ-20 самых влиятельных кенийских бизнес-леди по версии американского Forbes, и кузен Тавия, занимающий пост главного специалиста по культуре Кении в Нью-Йоркском университете. Лупита посещала международную школу Русинга, Русинга International School, в Найроби и активно принимала участие в различных детских спектаклях. В 14-летнем возрасте девушка дебютировала в роли Джульетты в известной шекспировской театральной постановке на сцене репертуарной компании Phoenix Players. Когда же Лупите стукнуло 16, родители отправили ее учиться в Мехико, где она в течение 7 месяцев изучала испанский язык, занималась в учебном центре для иностранцев при Национальном автономном университете Мексики. Затем Нионго попала в Нью-Йорк, куда впоследствии приехать учиться и ее младший брат Питер. Училась будущая кинозвезда в престижном Хэмпширском колледже в штате Массачусетс, а в 2012 году получила степень бакалавра искусств Ельского университета, где изучала актерское мастерство. На сцене репертуарного театра в Еле ей удалось сыграть даже роль Сони в спектакле «Дядя Ваня». За плечами актрисы постановки «Зимняя сказка», «Укрощение строптивой», «Проспект». Нионго владеет несколькими языками: африканским суахили, одним из кенийских наречий, а также английским и испанским. Творческий путь Лупиты Нионго. Кинодебют Лупиты состоялся в 2006 метров, она появилась в короткометражке, а затем в 2009 метров в рамках кенийского многосерийного проекта «Шуга», отмеченного премией MTV, получила роль Айры. В то же время девушка выступила в качестве режиссера, продюсера и сценариста, представив свою дипломную документальную ленту «В моих генах. My Genes», посвященную альбиносам Кении. В 2009 метров она сняла и клип на песню «The Little Things» юду кенийской группы Ваху и заслужила хорошие отзывы музыкальных критиков. В 2013 году Лупита Нионго впервые появилась на большом экране в американской биографической драме «12 лет рабства» 12 Years a Slave, поработав в команде ведущих голливудских звезд, включая Майкла Фассбендера, Майкл Фассбендер, Брэда Питта, Брэд Питт, другие. О пробах в эту картину артистка узнала буквально за 3 недели до своего выпуска из Еля и успешно прошла кастинг. Фильм Стива Маккуина завоевал в итоге массу наград, включая 3 Оскара, один из которых достался Лупите, как лучшей актрисе второго плана. Лупита Нионго, узнав, что Стив Маккуин будет снимать фильм о темнокожих рабах в Америке 19 века, а Брэд Питт выступит продюсером ленты, я подумала, что это потрясающий трамплин для молодой актрисы моего типажа. Но я даже не мечтала получить роль, она казалась для меня недосягаемой. Пришла на прослушивание как на обычную репетицию. Мне предоставили шанс получить роль за 10 минут, чем я и воспользовалась. Когда же мне позвонил Маккуин, я запаниковала. Неужели это не сон, ведь я еще студентка Еля. В ходе работы над драмой «12 лет рабства» Нионго пыталась воспроизвести, по ее словам, мимику и жесты Майкла Джексона, поскольку у короля поп-музыки были те же детские черты характера, как и у ее героини Пэтси. Лупита Нионго
Мою Пэтси фактически лишили этой счастливой беззаботной поры. Как только взрослые поняли, что могут на ней заработать, детство спряталось куда-то внутрь девушки. Это я пыталась показать в сцене вязания кукол из кукурузных листьев. В 2014 метров Лупита, помещенная журналом People на первое место в ежегодный список самых красивых женщин, снялась наряду с Лиамом Нисоном в «Воздушном маршале», а в 2015 метров дебютировала на театральной сцене в пьесе Данай Гурира «Эклипс» и за эту работу была номинирована на премию Тони в категории «Лучшая женская роль в пьесе». В том же году актриса появилась в образе Мас Каната в блокбастере «Звездные войны», эпизод 7 «Пробуждение силы» и повторила свою героиню в ленте «Звездные войны. Последние джедаи» 2017. В 2018 году Лупита снялась в «Черной пантере» и приступила к работе в очередном фильме культовой космической саги «Звездные войны». Эпизод 9. Награды и достижения Лупиты Нионго 2016. Премия канала MTV. Номинация MTV Movie Award Best Virtual Performance. «Звездные войны. Пробуждение силы». 2016. Сатурн. Номинация «Лучшая актриса второго плана. Звездные войны. Пробуждение силы». 2014. Оскар. Победа. Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства. 2014. Золотой глобус. Номинация «Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства». 2014. Премия канала MTV. Номинация «Лучшая женская роль. 12 лет рабства». 2014. Британская академия. Номинации «Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства» и «Восходящая звезда». 2014. Премия гильдии актеров. Победа. Лучшая женская роль второго плана. 12 лет рабства. Номинация «Лучший актерский состав. 12 лет рабства». Мартин Фриман. Мартин Фриман, британский актер, известный своими ролями в сериале «Офис», Тим Кентербери, экранизации романа Дугласа Адамса «Автостопом по галактике», Артур Дент и современной адаптации приключений Шерлока Холмса и доктора Ватсона в сериале «Шерлок. Доктор Ватсон». Мартин Фриман, полное имя Мартин Джон Фриман, родился 8 сентября 1971 года в городе Алдершот, графство Хэмпшир. Младший ребенок в семье, Мартин рос под присмотром 3 старших братьев и сестры. Его родители, Джеффри и Филомена Фриман, развелись, когда он был еще совсем маленьким, и до 7 лет Мартин жил вместе с отцом. Но когда отец умер, Мартин вновь вернулся в дом матери. Мартин Фриман: «Моя мать голосовала за лейбористов, и одновременно она хотела, чтобы мы чувствовали свою исключительность. Все люди равны», — говорила она, — «но вы, мои дети, немного лучше других». Хотя городок Алдершот знаменит своей футбольной командой, а Мартин Фриман увлекался спортом и с 9 до 14 лет выступал в составе британской национальной команды по игре в сквош, старшие братья Мартина, как и он сам позднее, выбрали артистические профессии. Тим стал солистом популярной в 80-е годы группы Фразер Корус. Джейми занимался не только музыкой, но и веб-дизайном. Двоюродный брат Бен Норрис известен как выдающийся комик. Эта семейная склонность к изящным искусствам проявилась и в выборе карьеры Мартином. Общее образование Мартин Фриман получил в католической школе, по окончании которой продолжил обучение в Центральной школе сценической речи и драматического искусства в Лондоне, одном из самых знаменитых художественных вузов Великобритании. Его выпускниками были такие актеры, как Лоуренс Оливье, Джуди Денч, Ванесса Редгрейв, Камерон Макинтош, Гаэль Гарсия Берналь.